Желающий одиночества сполна его получит. Из глины, из воска характером упертым. Скажите, ночи злые, ну что же его мучит? Мальчик так желал, что притворился мертвым. А мальчик так запутался, как в летней паутине. И сердцу не прикажешь, но он же как-то смог. Все плакали так долго, и люди из витрины просили показать, на чьей стороне Бог. Прижавши нотки тихие, к груди шептали нежно, пели на прощание, кланялись зиме. Все души окружавшие смотрели страшно, снежно. Напомнили мальчишке о его вине. Лежал с чудными крышами, что покрыты землями. Давно уже не верится, что он попал в беду. Все в жизни откровенное проверят люди временем. И времена, случается, негаданно грядут. Мальчишку передернуло. И цену одиночества он понял, понял искренне. Но все, конечно, поздно. И старое, забытое потомками пророчество его насквозь пронзило, что сердце вмиг замерзло. Прижавши капли тихие, он пел, просил о милости, он плакал и пытался прогнать собаку боль. Шли путники, чьи песни были неизвилисты, чьи ноты не покроет чернеющая смоль. Услышав песню снежную, что корочкой хрустальную вылилась из времени, из земных глубин. Мальчишку откопали, его бы не узнали вы, и на руках до дома они его несли. О, было ему страшно так, ветра просили мороси, в глазах его застынут могильные кресты. Навеки он запомнит все, а не запомнит, сгорбится. Ведь в гордом одиночестве нельзя себя найти.